ни знания, Бог все равно пришел и спас нас. Но дальше, когда Бог говорит, что это есть время благоприятное. Когда вы читаете дальше, вы видите, Он говорит, и в день спасения помог тебе. И в день спасения помог тебе. Когда это день спасения? Это есть день спасения. Было время, когда вы молились, и Бог слышал вас, но вы еще не были спасены. Но наступает день спасения. Может быть, вы здесь, и вы еще не спасены до сих пор, но вы видели, что Бог сохранит вашу жизнь до сих пор. Это не случайно. Давайте, извините, я помяну этот микрофон, потому что мне не очень нравится. И, то есть день спасения, то же самое здесь. Аллилуйя. Что-то слишком... Вот. Есть день спасения. Вот, теперь уже лучше. Есть день спасения. И это наступает в жизни каждого человека. И я помню, когда я спас, когда этот день наступил в моей жизни, это было по телевизору. Я видел передачу, христианскую передачу. И я говорю, да, это то, что мое сердце всегда искало. Это то, что моя душа всегда жаждала. Я говорю, мне надо идти в эту церковь. И многие из вас, я не знал, когда вы пришли к Богу, но наступает день, который меняет весь курс вашей жизни. Наступает день, который меняет всю картину вашего жития. Наступает день, который просто меняет все ваш взгляд на жизнь до этого. Вы просто знаете, что теперь, в этот день, я познакомился с Богом. Я спасен. И Библия говорит дальше, в этом, если вы читаете, смотрите на ваши Библии вместе со мной, потому что это учение, но это хорошее учение. День спасения помог тебе. И я буду охранять тебе. И сделаю тебе заветом народа. День, когда мы спасаемся, когда мы приходим к Богу, в этот день вы входите или вы вступаете в завет живым Богом. И поэтому он говорит, что Он поставил вас. В этот день вы входите в завет вместе с Ним. Он не просто вместе с Ним, но Он тоже поставляет вас завета для народа. И Он говорит здесь, я буду охранять тебя. И сделаю тебя заветом для народа. То есть Бог тебя спас. Не только чтобы тебя помог, Он уже тебя спас, Он уже тебя помог. Ты уже избавился от царства тьмы, от зла. Ты уже спасен. Ты уже освободился, может быть, от алкоголя. Ты уже освободился от наркомании. Ты уже освободился от болезни, от курения или от прелюбодеяния, от грехов. Ты уже освободился от того, как ты жил раньше. Ты уже освободился от царства дьявола, в котором ты находился и мутился и не мог выбраться раньше. Теперь Бог уже тебе помог в день спасения. Но Бог говорит, день, когда ты спасся, Он тебе помог, и в этом самом день Он тебя поставил заветом для народа. То есть, когда вы приходите к Богу, две вещи происходят в вашей жизни. Вы спасаетесь, и Бог ставит вас заветом для других. То есть Бог говорит, что через тебя я буду менять жизнь других. Через тебя я спасу народа. Некоторые из вас через вас. Благодаря тому, что вы пришли к Богу, ради вас, или ради того, Бог хочет спасти других людей. Ради вас Бог, потому что вы пришли к Богу, благодаря этому многие люди пойдут к Богу. Если вы не спасли, есть некоторые люди, которые бы не познали Бога, если бы не вы. Вы понимаете это? Если вы пока что еще не спасли, или только что спасены, Бог спас вас для конкретной цели. Бог хочет тебя поставить заветом для народа. Ты уже спасен сейчас. Это всего лишь одна сторона медали. Это всего лишь одна задача из тех, то, что Бог хочет для твоей жизни. Бог уже тебя спас, слава Богу. Но Бог хочет, чтобы через тебя, чтобы некоторые люди познали Бога, чтобы некоторые люди были спасены. Это с одной стороны.
Но заметьте там, что Бог не сказал, я поставлю тебя заветом для человека или для людей. Там он говорит, я поставлю тебя заветом для народа. Это значит, есть категории спасения, есть категории того, чего Бог нас ставит. Некоторые из нас, Бог нас призвал, Он спас нас, и Он поставил нас заветы, чтобы спасти не сколько человек. Не все мы будем евангелистами и спасать тысячи, не все мы будем спасать миллионы, даже не все мы будем спасать сотни людей. Но все равно, если мы спасены, то Бог автоматически нас ставит, чтобы спасать других. Поэтому есть некоторые, которые были призваны, чтобы через свою жизнь, чтобы через свое спасение, некоторые человек, некоторые люди просто пришли к Богу. И ты можешь думать, почему через меня только, мало количество людей пришли к Богу. Не волнуйся и не переживай, может быть, один из них станет таким, который приведет тысяч к Богу. Поэтому не расстройся, самое главное, в том, что ты несешь слово из своей жизни, ты доказываешь и подтверждаешь слово. Но есть другие люди, есть другие категории людей, которые Бог помог. Бог спас, и через них Бог хочет спасти десятки. То есть они будут спасать десятки людей. Но есть другая категория людей, которые Бог поставит для народа, они будут спасать сотни, тысячи. Но есть еще особенные люди, которые были призваны, не только чтобы они были спасены, и не только чтобы их семьи и их члены родственников спасли. Есть некоторые из вас, здесь сидящие в этом зале сегодня, которые Бог призвал, чтобы спасать целого народа. Целый город, целую страну, целый континент, может быть. И поэтому Бог здесь говорит, день спасения, я тебе помог. Но от того дня спасения я тебя поставил заветом, чтобы помог другим. В чем? Давайте будем читать это место дальше. Тебя заветом народа, чтобы. Это значит для чего? Тебя поставил Бог для чего? Чтобы, во-первых, один пишите, если вы пишете. Чтобы, во-первых, восстановить землю. Восстановить землю, чтобы возвратить наследникам наследие опустошения. Чтобы восстановить землю. Мы народ чемпионы. Мы новый народ, который восстает в стране. И Бог выбрал нас, чтобы восстановить землю. Эта земля будет восстановлена. Украина будет жива опять. Новая Украина восстанет. Потому что Бог поставляет нас. Потому что Бог выбирает себя народа. Потому что Бог нашел тебя и меня. И Бог говорит, чтобы восстановить землю. Эта земля, вы согласитесь со мной, уже была разорвана. Это правильно? Эта земля была ограблена, не так ли? Эта земля была опустошена, не так ли? Но Бог говорит, это еще не все. Я найду людей, которые не только будут бороться за себя, за свой хлеб, за свою семью. Я найду людей, группу людей, которые восстановят эту землю. Это то, что Бог через тебя делает. Это то, что Бог хочет делать через тебя и через меня, дорогой мой. Мы поставлены Богом. Мы поставлены Богом, чтобы восстановить, возвращать эту страну. Эту страну восстановит не правительство, эту страну восстановит не какие-то государственные деятели, не политики, не президенты, не парламентариев, не парламентарии. Это дети Божьи, которые восстановят эту землю. Вы знаете, когда вы смотрите такие передачи о наркоманах, шоу квадрат и так далее, там ясно сказано, что врачи беспомощны, допустим, так? Насчет наркоманы. Но мы знаем, что Бог не только помощный, не только Бог по силе разрешит исцелять все эти наркоманы за один день. Это то, что Бог говорит. Вы будете восстановить
И восстановлено все то, что дьявол уже украл, ограбил и разрушил. И в твоем... И ты имеешь свое место. Ты можешь думать, да, конечно, я приглашу их в свою церковь, и наш пастор помолится за них, и все будет хорошо. Нет, ты имеешь свой мир, в который я не могу идти. Ты имеешь свой мир. Бог тебя поставит в своем мире, чтобы восстановить это место. Бог каждого из вас постановит в одном конкретном месте, чтобы ты там наше восстановление, дело восстановления. Если ты живешь в доме, Бог тебя поставит в этом доме, чтобы эта земля там наша возрождаться и восстановиться. Я не могу идти туда, куда вы живете. Я только здесь проповедую. Но вы живете в разных местах. И Бог говорит, через тебя я восстанавливаю и хочу восстановить землю. Ты должен это делать, ты должен видеть то, что почему Бог тебя призвал, он это реализуется. Осуществляется на самом деле, для чего Бог меня призвал. Это во-первых. Восстанавливается ли эта земля через мою жизнь? Какой образ жизни я веду? Прославляется ли Иисус в моей жизни? Восстанавливается ли Украина через мою жизнь? А он говорит, я тебя спас, чтобы восстановить землю. Это с одной стороны. С другой стороны, давайте будем читать дальше. Чтобы возвратить наследникам наследие, опустошение. Наследникам это люди, которые есть дети отца. Наследник это тот человек, Наташа в группе прославления. Наследник это тот человек, который имеет отца, у которого отца много вещей. Аминь. То есть, но здесь Библия говорит, это наследники, есть наследники, которые ничего не имеют. Есть наследники, которые уже теряли все. Есть наследники, от которого уже украли все. Но Бог говорит, поэтому я тебя нашел, поэтому я тебя спас, чтобы восстановить этим наследникам. Вы представляете себе, если ты наследник, твои предки были дворяне или, я не знаю, дворяне, да? Или кулаки, или помещики где-то там. И коммунисты пришли, и они, разорвали все, и они собрали все богатства. И вместо, чтобы ваши семьи стали, продолжали жить как при старе, и они просто опустошили дом, и начали жить как бедные сегодня. И это просто, я это говорю физически, хорошо, это не обязательно так, но духовно это совсем не так произошло. Но это не обязательно через коммунисты, но дьявол точно опустошал жизнь многих из нас. И Бог говорит, я тебя спас. Бог нас спас, чтобы мы восстановили наследникам, люди, которые должны были наследовать что-то, но теперь не имеют это, мы должны были их вернуть. Их наследие. Я вижу, что вам это непонятно. Хорошо. Допустим, допустим, это дом, я знаю, что это было построено после это самое, но, допустим, это был построен, это дом кого-то. Допустим, здесь рядом есть 20-й дом универсал. И, допустим, этот дом был построен человеком, при царе, так? И когда коммунисты пришли, они собирают, потому что он был богатым человеком, так? И они конфисковали конфисковали все имущество этого человека, собрали у него, и его дети выгнали оттуда, и сказали, это теперь принадлежит правительству или государству. И представляете себе, что вы оказались этими детьми. Hello? Вот. И в течение многих лет вы жили в нищете. 70 лет. И пришла власть теперь, и власть говорит, вы наследники, это все богатство принадлежит вашему отцу или вашему деду,
Поэтому мы вас зовем обратно. Возьмите обратно то, что вам принадлежит. Это идет сейчас в Руси, допустим. Такой процесс идет. Так. И Бог говорит, и правительство говорит, вот это вам принадлежит, возьмите ваш дом обратно и делайте то, что вы хотите с ним. Это там есть где-то 1000 квартир в этом доме. Вы сразу раздавайте квартирантам, и вы станете за месяц миллионером. Вот. Таким образом, Бог говорит, не то, что, не правительство это делает, не президент это делает. Бог говорит, я ожидаю, чтобы мой народ были такими, которые восстанавливают наследство наследникам. И Бог говорит, ты есть тот, кого я поставил, чтобы всем опустошенным, всем ограбленным этого города, всем ограбленным в этом городе, в этой стране, в этом мире вообще, ты есть тот, кого я поставил, чтобы вернуть им все то, что им принадлежит. Откроем, пожалуйста, от Иоанна 10:10. Евангелие от Иоанна 10:10. Евангелие от Иоанна, 10 глава, 10 стих. Библия там говорит, вор приходит только для того, чтобы украсть, убить и погубить. Вор приходит, не физический вор. Дьявол приходит, чтобы убить, чтобы украсть, убить и погубить. Теперь, послушайте сюда, пожалуйста. Все нас, или все мы, и все неверующие в этом мире, все люди, которые живут вообще, они когда-то, может быть в прошлом, настоящем или в будущем, они были ограблены сатаной. Все, либо в Америке, либо в Европе, либо на Украине, все ограблены сатаной, так? Все были опустошены сатаной, дьяволом. И некоторые, даже для некоторых, дьявол не только украл, дьявол убивал некоторые семьи. Дьявол убивал некоторые жизни. Не только убивал некоторые жизни, а в некоторых жизнях дьявол и уничтожал. Но Бог говорит, все то, что дьявол уже украл в жизни людей, и все пострадали от сатаны. Даже если они живут в мире, особенно те, которые живут в мире сейчас. Даже если мы христиане, и Бог говорит, все, кто пострадал от сатаны, они должны по праву принадлежать Богу, не так ли? И если бы они принадлежат Богу, значит, у них их ждет обильное благословение от Отца, так? У них огромное наследство у Бога. Вы понимаете меня? То есть они потенциальные наследники, потому что во Христе Иисусе все уже спасены. То есть у них есть огромное наследство, которое они не знают. И Бог говорит, я тебя поставил заветом, чтобы вернуть этим людям наследие, которое принадлежит им, о которых они вообще не знают. То есть Бог имеет дело с тобою. И Бог имеет дело с народом. Бог говорит через каждого из нас. Бог спас нас, чтобы нам было хорошо, слава Богу. Но больше того, Он хочет, чтобы через тебя многие приобрели радость. Радость была украдена сатаной в многих жизнях. Мира и покоя нету во многих семьях. Почему? Потому что дьявол опустошил, украл и убил, и убивает. И Библия говорит, через тебя я хочу вернуть радость семьям. Я хочу вернуть мир и покой людям. Я хочу вернуть им наследие, которое им принадлежит. Поэтому вот, я тебя поставил заветом, чтобы ты был тем человеком, через который этот человек, или эти люди будут наслаждаться еще раз. Через который эти люди вернутся в настоящую жизнь. Через который эти люди приобретут покой и все то, что необходимо, все то, что Отец дает, все то, что есть наследство от Отца. Давайте будем читать Исайя еще раз, 49 глава. Это второе, то, что мы говорим, 8 стих. Во время благоприятного я услышал тебя,
И в день спасения помог тебе. И я буду охранять тебя. И сделаю тебя заветом народа, чтобы восстановить землю. Я уже это объяснить вам. Это один первый, для чего Господь тебя поставит заветом. Во-вторых, чтобы возвратить наследникам наследие, опустошение. Ты говоришь, как им вернуть эти наследия? Ты возвращаешь им эти наследия, когда через тебя они слышат благую весть и принимают Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Когда ты помогаешь человеку расти в вере, утверждиться в вере, ты помогаешь им приобрести наследие, которое им принадлежит. Когда я проповедую так, вы имеете наследство во Христе Иисусе, которое я раскрываю вам через Слово. И ты должен это делать постоянно. Почему постоянно? Потому что ты в завете. Завет значит, я должен это делать, и Бог тут делает. Ты в завете, ты в контракте. Ты должен выполнять свою сторону с контракта, договора. Поэтому мы должны это делать постоянно. Через мою жизнь, земля это должна восстановиться. И через мою жизнь, люди должны, наследники, потенциальные наследники, которые пока не знают ничего об этом, они должны приобрести свое наследство и богатство. Третье, для чего Господь тебя поставил заветом. И речь не идет обо мне, или о каком-то, о Юрии Ивановиче, или о, пастора Сереже только. Речь идет о каждом из вас, о каждом детем Божьем. Что Бог тебя поставит заветом для этой цели. Третий. Для чего тебя поставил Бог завет. 9 стих, давайте посмотрим. Сказать узникам, выходите, и тем, которые во тьме, покажитесь. Здесь Библия говорит, еще одна причина, почему он нас ставит заветом. Он нам ставит заветом для народа, чтобы сказать людям, чтобы сказать этому народу, выходите. Откуда? Темницы. И сказать узникам, выходите. И тем, которые во тьме, покажитесь. Тебе дана такая власть. Тебе дана такая благодать Божия, что через тебя люди могут получить свет Божий. Уже сейчас. Даже если ты только один день в Господе. Ты уже можешь объявлять узникам. Что такое узники? Узники это те, которые связаны этой системой, мирской системой. Они живут по правилам этого мира. Люди, которые не знают Иисуса Христа, они связаны. Узники это наручники, те, которые, да? Вот, они связаны наручниками грехов. Они не могут освободиться от грехов, они просто так живут. Бог говорит, ты поставлен в завете. Ты народ завета. Ты в завете с этими людьми неверующими. Многие из нас, мы часто говорим, но они не слушают меня, они меня не воспринимают. Они даже смеются надо мной. Но Бог тебя поставил в завете с ними. Ты обязан их спасти, ты обязан это им донести. Они это не знают еще. Но ты знаешь, что ты с Богом завете ради них. Бог тебя поставил заветом для народа. Они это не знают, но ты все это делаешь, чтобы угодить Богу, но ты делаешь это не для Бога, потому что Бог не нуждается в спасении. Ты это делаешь для людей, которые не знают Бога. Так что ты идешь на работу и везде, куда бы ты ни шел, ты идешь и говоришь узникам, кто такой узник? Мы видим их везде, вокруг нас. Всем грешникам, они узники. Ты говоришь им, узникам, освободитесь, будьте свободными во имя Иисуса. Вы можете быть свободны, придите к Богу. Это то, что брат Славик делал. Он пошел в больницу, узники, те, которые были связаны болезнью, они получили Иисуса. Те, которые были связаны грехом, они получили спасение. Это то, что Бог говорит, что Он поставит нас с вами. Поэтому начни смотреть на себя по-другому. Hello, я, чтобы вы все понимали свою голову. Смотрите на меня, пожалуйста, все.
И те, которые спят тоже. Я не понимаю, как люди могут спать, как я так кричу. Когда я так кричу. Я понимаю, вы, наверное, очень устали. В течение дня работали. Хорошо. Теперь послушайте сюда. Начни ты смотреть на себя по-другому. Ты есть человек завета. Бог не только тебя спас и забыл о тебе. Бог тебя поставил заветом для других людей. Есть люди, которые тебя ждут. А не только тебя ждут, чтобы ты пришел в их жизнь. И когда ты пришел в их жизнь, тогда их жизнь изменится. Когда ты начнешь говорить им, тогда они и их судьбы изменятся. Но они тебя ждут, чтобы ты начал говорить. Потому что именно ты был поставлен заветом для них. Если ты не начнешь говорить, они никогда не услышат, они никогда не спасут. Поэтому начни смотреть на себя как человека, который есть человек предназначения. Человек, который избран Богом. Человек, который Богом предназначен. Человек, который, от которого зависит судьба многих людей. Вы знаете, мы обычно уже привыкли смотреть на людей правительства и, в правительстве, как люди, от которых зависит судьба людей, да? Но на самом деле, судьба людей не зависит от них. Судьба людей зависит от нас с вами. Потому что это мы поставлены заветом для них. Наркоманы ждут вас, не чтобы правительственные люди говорили им, но чтобы мы с вами говорили им. Грешники. Допустим, я был грешником, вы были грешником, я не знаю в каком сфере, но все мы были грешниками. Вот, теперь, никакое правительство не может тебя освободить от узника, от узы греха. Никакой. Ни американское, ни английское, ни польское, тем более украинское. Никто тебя не освободит от узы греха. Ты и крещеный Духом Святым, наполненный Духом и естеством Бога, ты есть тот, который поставлен для этой цели. Ты есть тот, который Бог поставил, чтобы освободить других от узы грехов. Мы есть единственные люди на свете, на Украине сегодня, которые могут спасти других от грехов, или от других бремени, от всей жизненной ситуации. Мы есть единственные, кто помог этому народу, этой стране. Посмотри на себя по-другому, начни смотреть на себя на свете Слова Божьего. Ты есть человек завета. И у тебя есть весть для них. Многие из вас говорят, что мне сказать? Что мне сказать? Я не знаю, что сказать. Но начни говорить то, что Библия говорит тебе сказать. Давайте начнем считать с 9 стиха. Ты увидишь, что сказать им. Выходите, узника, выходите из СМИ. Вот что тебе сказать. Начни говори это. Выходи. Они узники. Выходи, но дверь уже открыта. Выходите. И тем, которые в тьме, покажитесь. Они при дороге будут пасти. И по всем холмам будут пажить их. Что это значит? Начни говорить им. Что вы говорите, что вы голодные, нету денег. Вот на вам. Библия говорит, что вы будете в дороге найти пожития. Но Бог же говорит, что я уже тебя поставил заветом для них, поэтому говори, потому что они действительно будут изменены. Они будут благословлены, и они даже будут благословлены финансово. Откуда? Потому что Псалом 22 говорит, Господь пастырь мой. И я ни в чем не буду нуждаться, давайте откроем. Псалом 22. Псалом 22, откройте, пожалуйста, быстренько. Господь пастырь мой. Я ни в чем не буду нуждаться. Когда ты начнешь говорить им, что Бог говорит, что вы будете иметь изобилие. Почему они будут иметь изобилие? Потому что они будут знать через ваше слово, что они
зависят от Господа, и что Господь их пастырь. И когда человек будет это знать и получит откровение, что Бог его пастырь, тогда он будет его пастырь на самом деле. Тогда он больше не будет нуждаться, он больше не будет надеяться на работу. Что это работа его пастырь. Вы знаете, здесь в церкви я получал зарплаты. Но это не моя средства. Я не смотрю на свою зарплату, чтобы жить на самом деле. Так что если зарплата прекратится сегодня, я еще буду жить. Я смотрю на Господа, как на своего пастыря. Я не смотрю на источника конкретно. И люди должны это знать, что Господь есть твой пастырь, не твоя работа. Даже если ты уже работаешь там 50 лет, это не твой источник. Начни смотреть на Господа, если тебя не заплатят, это, за месяц, ты начнешь плакать. Ты начнешь просто рыдать. Почему? Потому что ты смотрел на эту работу как на твой источник. Но перемени свой взор. Почему людей верующие некоторые денег сейчас? Они работают, говорят, у нас большая семья, у нас много детей, но зарплата не хватает. Почему не хватает? Потому что они смотрят на зарплату как на их источники. Но пускай дети Божий, народ Божий, начнут смотреть на Бога как на своего источника. Зарплата — это свой средство, каким Бог использует, чтобы удовлетворить твою нужду. Это всего лишь средство. Поэтому не смотри на это на Бога смотри, тогда Господь будет тебе давать многие средств, через которые Он будет удовлетворить эту нужду твою. Если ты будешь смотреть на Господа, у Бога есть тысячи средств. У Бога есть тысячи путей. А если ты смотришь только на одно средство, откуда и получаешь, и только оттуда, когда нету оттуда, то не все. Перестань смотреть на источник земной. Даже если ты работаешь, слава Богу, что ты работаешь. Но пусть эта работа не будет твой источник. Начни знать и осознать, что в Псалом 22, как Давид был очень хорошим человеком богатым, у него было много средств, но он это не видел, он видел только Господа. И говорит, Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Только те люди, которые знают, что Бог их пастырь, только они не нуждаются. А остальные, которые видят свои работы или определенные люди, как свои средства, тогда они нуждаются. Вы знаете, очень много, особенно женщины, они смотрят на свои мужей. Их мужья есть их источники. И поэтому, когда муж не дает, все. Но ты есть дитё Божье. У тебя есть такой богатый отец смотри на какого-то мужа. Муж — это всего лишь средство, путь, как Бог удовлетворяет твою нужду. Но начни полагаться на Бога прежде всего. А потом муж начнет больше и больше давать. Аминь. Теперь давайте вернемся к Исаии. Поэтому начни это говорить людям. Начни говорить им то, что Бог говорит о них. 10 стих. Не буду терпеть голода и жажды, и не поразит их зной и солнце. Ибо милующие их будут вести их. Начни это им говорить. Он говорит, что здесь засуха, или здесь это самое, здесь инфляция и так далее. Хорошо, но Бог говорит, что я не буду терпеть нужд и голод. И тем, которые я буду проповедовать, говори, скажи им так. Это то, что Бог говорит. Если ты будешь довериться Ему, если ты будешь полагаться на Него, ты не будешь терпеть голод или нужд. Ты не должен терпеть голод или нужд, если ты живешь Богом и доверяешься Ему. Говорит людям, что Бог хочет удовлетворить их финансовые и материальные нужды. Вот наша весть к этому погибшему миру. Аллилуйя. Давайте откроем 11 стих. И все горы мои сделаю путем, и дороги мои будут поняты. Это то, что я говорю. Это то, что Бог хочет, чтобы вы научили людей говорить. Людям говорить. Научитесь им исповедовать. Здесь вы начните исповедовать в вашей жизни. Вы знаете, что такое горы? Горы всегда обозначают проблемы. Горы. Вы понимаете, да? Горы всегда обозначают проблемы, трудности какие-то. Но я не говорю, у меня горы.
Ya говорю, все горы мои буду что? Все. А я думал, что вы слышали меня до сих пор. А? Что здесь написано, здесь, где мы считаем? Вот, сделаю путем. Вы будете говорить, что горы мои сделаются через путем. Вы знаете, что такое путь? Вы проходите через... Здесь было горы. Послушайте сюда, почему путем? Горы это то, что-то как горы выглядит, высокое или низкое. Вот высокий. Когда горы, какая-то гора стоит перед вами, вы не можете двигаться через эту гору. Так? Это останавливает ваше движение. Но Библия говорит, что моя горе станет, все горы мои станет путем, значит, это значит не вид горы. Види дорогу, через которую ты будешь пройти. Не вид себя связанным этим грехом. Не вид себя связанным этой проблемой. Видишь, это как дорогу, через которую ты будешь просто шагать. И идти. Это то, что Бог говорит. Что я поставил нас, Бог нас поставил заветом для того, чтобы это донести до людям. Вы понимаете меня? Бог именно нас поставил заветом, чтобы эту истину донести до людей. Но кто еще это им скажет? Кроме нас. Поэтому народ ждет нас. Поставил вас заветом для народа. Народ ждет нас. Скажите все, народ ждет меня. Господь, я пойду. Я благодарю Тебя, что Ты поставил меня заветом для народа, там, где я нахожусь. Аллилуйя. Откройте, пожалуйста, 1 Петра 2:9. 1 Петра 2:9. Я не понимаю, как некоторые приходят в церковь и не берут с собой Библию или Новый Завет. Давайте изменим наши характеры. Это то же самое, что ты идешь на кухне без ложки или вилки. 1 Петра 2:9. Но вы, род избранный, царственное священство, народ святой, дорогой мой, ты избран. Все делайте так. Я избран. Иногда надо вас, я вижу, вы такие скромные, что надо вас научить, как быть гордым. Надо вас научить, как быть гордым. Вот, я. Но это факт. Ты избран. Ты избран. И это не я говорю. Это то, что написано Богом. Он говорит, ты избранный народ. Царственное священство. Народ взятый в удел. И мы видим это подтверждение в Исаии. Это было 10 тысячелетий до Петра. Но Бог повторяет то же самое нам сегодня. Начни видеть себя как особым человеком. Начни видеть себя как человек в завете. Как инструмент Божий. Как орудие в руке Бога. Я избранный народ. Чтобы что делать? Мы читаем дальше. Дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Бог нас избрал, чтобы мы возвещали совершенство того, кто призвал нас. Мы знаем что-то, которое люди не знают в этом мире. Нам известно что-то, которое людям в миру не известно. Дорогие мои, давайте откроем наконец наши рта, начнем говорить им. Давайте начнем поднимать свои головы вверх. И говорит, народ, смотрите со мной вверх. Только оттуда придет помощь наша. Аллилуйя. Исайя, пожалуйста, давайте вернемся к месту. 49 глава. Теперь я, чтобы вы посмотрели на 13 стих. На 13 стих, извините. Радуйтесь, небеса. Радуйтесь, небеса, и веселись, земля.
и восклицайте горе от радости. Ибо утешил Господь народ свой, и помиловал страдальцев свой. Библия говорит, радуйтесь. А Сион говорил, оставил меня Господь, и Бог мой забил меня. Вы знаете, что такое, о чем это говорится? Сион, это все время, вы должны это знать как церковь, все время, когда речь идет о Сионе, Библия нам говорит в Новом Завете, что Сион это есть церковь. Сион это церковь. Поэтому, когда Бог говорит Сион одно в Библии, Он говорит церковь. То есть в это время, когда Бог говорит, радуйтесь, вместо того, чтобы церковь радовалась, о том, что Бог помиловал их, и Бог помиловал народа, вы знаете, что Сион делает? Бог говорит, радуйся, небеса, и весели земля, и восклицайте с горы от радости, ибо утешал Господь народ свой, и помиловал страдания свой. А Сион, то есть церковь, и всегда есть такие люди в церкви, что они говорят, они жалуются. А вот я меня этого нету. А вот я то не получил. А я вот того меня не достает. А я вот такой, а я вот такой, а я вот так. Что Сион говорит? А Сион говорит, оставил меня Господь, и Бог мой забил меня. Сион это те, которые уже спасены. Есть некоторые из вас, которые уже спасены, и вы говорите, я сколько хожу, и ничего не происходит в моей жизни. И Бог меня забил. Бог оставил. Дорогой мой, если ты здесь, и ты думаешь так, ты уже спасен, ты уже ходишь в церковь, ты думаешь, Бог не отвечает на твою молитву. И Бог забил, или не спасает тебя, Бог забил от тебя. Дорогой мой, слушай сюда сегодня. Бог не забил от тебя. Есть некоторые из вас, на самом деле, которые это говорят сегодня, что у меня не везет, у меня не получается. Может быть, у тебя не получается, потому что ты не делаешь то, что Бог говорит делать. Тебе не получается, потому что ты не служишь заветом для народа. У тебя не получается, потому что ты не стоишь на том месте, где Бог хочет, чтобы ты стоял. Но все равно, даже если это так, Бог говорит, Он не забил о тебе. Давайте будем читать дальше. 15 стих. Забудет ли женщина грудное дитё свое, чтобы не пожалеть сына чрева своего? Но если бы и она забила, то я не забуду тебя. Давайте все станем.